Что, что хочется сказать в этой долгой тронной речи? Я никогда не буду депутатом. Я никогда не буду министром. Я никогда не буду чиновником. Я буду до конца жизни в шортиках и маечке прыгать по сцене и веселить людей. Я никогда не взял никакого гранта. Я никогда не пропагандировал чужих идей. Я не состою ни в какой политической партии, и мне похуй на доктрины и на выборы. Я знаю, что и тут, и там врут и наебывают. И тут, и там огромная коррупция. Я знаю, что все не очень хорошо. Но я знаю, что если каждый будет трудиться, если мы будем понимать, что линия фронта проходит по нашей душе, по нашему сердцу, если мы будем знать, что каждый из нас сейчас не в тылу, а на передовой, и чем может будет помогать светлой стороне силы, тем быстрее, чем раньше мы победим. Давайте же воспевать! Честный, праведный труд. Спасибо.